Во сне приснилось, что муж ужасно храпит. Просыпаюсь, думаю, как хорошо, что это был сон. На утро я пыталась научиться готовить суп с фрикадельками. Для начала очистите пельмени от кожуры. Муж подходит и начинает меня обнимать. Я говорю мужу, да ты вообще еще в молодости за мной халтурно ухаживал. Бегал за всеми девками подряд, а на мне женился только потому, что я бегала медленнее всех. Моя мать звонит, муж берет трубку, мать спрашивает, как дела? Муж говорит, ума у меня как и не было, так и нет, только легкая придурковатость. Конечно, ваша дочь могла выйти замуж и получше. Мы начали ругаться, я продолжала варить суп с фрикадельками, я говорю, убирайся. Он берет веник, начинает убираться. Я говорю, убирайся с фрикадельками, и пошел вон на работу. И фрикадельки не забудь. И отправила его на работу. Живем, как неродные, говорю ему. А какую записку ты мне написал, помнишь? Да, я помню, просто хотел проверить, любишь ты меня или не любишь. Написал, что ухожу от тебя. И положил на тумбочку, а сам спрятался под кроватью. Думаю, ты начнешь волноваться, плакать, искать, звонить подругам. Ты пришла, прочитала, взяла карандаш, что-то там накорябала и ушла. Я, обалдевший, вылез из-под кровати, пошел к тумбочке, думал, что там написала. Читаю. Я вижу твои ноги, торчащие из-под кровати.